Замечательно. Добрый вечер. Я очень рада здесь быть и поддержать Лену. Мне очень близки стихи Лены. И вообще, я считаю, что творчество имеет смысл только тогда, когда оно кого-то цепляет и находит своих людей. Вот как-то так. Вначале я прочту стихотворение басен. «Беглец». Просто прожитый я, просто город насквозь, просто ломанный бег по задворкам дворов, просто слово из уст не спеша пролилось, просто сон, просто бегство от слов. Потерять и найти, просто бег, просто стража. Растает надежда вдали, как мираж. Просто страж, просто груз, и моя не пропа. Жа окажется горше всех прочих пропаж. Просто сон, просто дым, просто чад, просто слов. О, бросай, не бросай меня в огненный куст. О, бросай, не бросай меня также в терно. Вы, боюсь, я боюсь, я боюсь, я боюсь. Просто свет, просто отзвук несмелого счастья. Я так гулко гудит сквозь живое нутро. Продираться на свет и спастись, закричать. Я добре, я добре, я добра, я добро. Спасибо. Ну и свои. Без знамени в лохмотьях света тьмы стоишь у пограничной зоны. Мысли сухи и остыничны. Видно, возраст забрал другое. Докины и брюшту собирают жатву тошно. Мытых осенней жижи складывать в лукошки порядком надоело все же. Брют горчит и заставляет плакать слезы. Картинку размывают узнавание не до конца болезненно. Ты снова статичен, смыт с пейзажем. У дождя так много лиц, личин, личинок. Личность не уместилась там, конечно. Враки распухли до размеров чудищ. Губы напротив сохли страшно. Подождать чего-то просят тени старцев. Древко от флага, за которым пустошь сгнила, в осенней ряске, может, прорастет весной в лозу. Живи надежды! Древний и впавший в кому бог очнется, нити подергает, какие нужно, торг уместен и желателен. Рубаха вдруг плотность обретя согреет воздух, раступится, и ты воспрянешь, цвет вернется в мир, где нервы рвутся. Баха, орган невидимый, сыграет фоном всем. Браво! Спасибо! Давайте такое. Сквозь цветное стекло наблюдаю разрушенных нити, прикрепленные наспех частям лжереальности мнет пораженная тиком рука демиурга. От нимбов и остаточных вспышек шизоидов жарко. Со мной пребывает всесилие чуть расторможенных. Память бьется в конвульсиях и умирает. Врачи, упреждая абсцессы, вальсируют в воздухе. Пальцы протыкают преграды в театре абсурда. Расти дальше некуда без деформации. Возглас предоргазменный сух, но честнее трактатов. Резьба на повторно запущенном сердце искусно. На волос быть от жизни страшней, чем от смерти, пожалуй. Избавь от свободы, креатор, бормочет усопшие. Розы
слой за слоем теряют цвета непривычные. Жуть разбивает витраж инфернального своем, под розги выставляя фигуры убитых уже не единожды шудр. Ну и, наверное, такое. Ой. Шепчу, не поранься же, рампа между тобою и миром обмякших расколота, радость партера в опасности, мимо лепнины и прочего молнии, веревочных стрел и в полете до плоти и крови отмолишь не сразу от этого. Лед твой, плавленый пластик, цепляют наплывы, обугленность вряд ли к лицу бунтарям, а из зала не смотрится вовсе изрядно поношенный профиль. В надежде, что слышишь, жую аффирмации безвкусную жвачку. Нацелись, не плакать и ждать, обниматься позволят позднее. Надорван картонный пейзаж из прорехи, сияет обугленный вдоволь скелет полуправды. Отрезать у нежности крылья не шутка. Опять отрастает, вне ряда зырова тесновато, у чутких пространства в избытке, не рада такому галерка, но в горле на зависть першит. Не поранься, и послевкусие горечь сливается с искусом транса. Спасибо.